Всем привет, ребята! Сегодня я буду снимать, как уже мое 5-е видео, которое я буду вылаживать на YouTube. Кстати, у меня выпал мой первый зуб. Смотрите. Видите, я теперь без зуба. И вот, сегодня я буду снимать песню. Слышу снарядов свист. Давайте уже начнем. Слышим снарядов свист, броняся в повреждениях, но едем в бой и нагоняем страх. Пламя в глазах, вот один роковой. Ощущаешь, как дрожит земля. Сидит пламя, выстрелы, труба, но сдаваться нельзя, это Начинается война, начинается война, начинается война, начинается война. Сдаваться нельзя, это Вот такая песенка у нас получилась. Ребята, кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал Мелкий Мотитель, ставьте на колокольчик. Всем пока!